Поэта Аркадия Сурова Принимается принимает. Да. Давайте. Вот отлично. А хитрый, это разве когда хитрость? стало плохим словом. Я не сказал, что стало плохим. Хитрый это, по-моему, очень. Но. Да, то. Аркадий, ну и для потомкам. Почитай это стихотворение. Нет, она сильно длинная. Я его читаю на диске. А что у тебя тут диска нет? А диски это только для... А, для... только для меня. Да, да, да для... Да, ну это приятно, что, Ю Юрий Алексеевич, что вы э вручаете от всего сердца книгу Авербух. А Авербух знает об этом? Да, я не знаю. Не, ну в принципе он не дал экземпляры, говорит. Странно чего, почему он тебе не дал? Ну, просто не успел, наверное. Так, а не, расскажи мне про Абиссинию. Я вот хочу прогуляться по Абиссинии. Ну, посмотреть. Прогуляться. прогуляйся, поговорим. Что такое, что такое Абиссиния? Ты же ее знаешь, как, как никто другой. Абиссиния я наконец-то узнал версию версию э, происхождения этого названия. Его дали матросы судов, которые бывали. Ну, в этих краях африканских и э, то ли те которые там э, прогуливались из морского порта то ли те которые учились доучивались э, в мореходном училище на мореходной улице вот они эту объяснению прозвали но другого варианта у меня нет э, почему объяснение ну, потому что такая одноэтажная самогонка и вообще края опасны. Селились там, во-первых, там есть инвалидные, старый инвалидный, новый инвалидный хутор. Это земли, которые выделялись инвалидам Севастопольской компании 1853 года от морского ведомства. Выделялись им участки земли вместе с домами. Они там могли жить с семьями до своей смерти. Потом семья домик освобождала. Вот. И дальше Дальше э, Там селились естественно Железнодорожники э, И э, Когда в массе Выдали крестьянам паспорта И они приехали работать на Черноморский Ну И вообще там разные люди Селились там из горбылей За ведро самогонки и два ведра каши За день ставился домик как появилась эта Ну, приходите, пройдетесь Там сейчас многое изменилось. Там, там, протянули по улицам газ и выкупают участки, строят большие дома. Ну и надеюсь, что колорит сохранится, потому что... Потому что... Что нам еще остается, кроме как э, хранить тайну земли, которая выручена нам? Я есть классное стихотворение про Абиссинию. Да, но я не буду его читать, это Длинная поэма в семи частях. Ну, что я буду читать, Юра? Нет, не стану.